Так, итого, какова наша сейчас задача? Итого, наша задача довольно проста. И приедем еще будет. Раз. Все. В общем, 3 hours later ставить надо будет. Так, берем щечку. Что делать, если нет топора? Если нет топора, просто набираешь веток мелких сухих. Ну, в нашем случае веток нету. Да, в нашем случае вот. Лучина. На случай. Да. Так, теперь собираемся. Да. Мелко вот это, то, что низкое, узкое, надо вниз. Так. Так. Операторская работа. Ну, так. Все. Давайте спички. Я думаю, сейчас вот это пойдет. Поджигаем его зеленый. Это вот это. В чем разница от зеленого? От обычных. Ну, потому что зеленые, в них имеется сок. Че? Растения. Зачем? Ну чё? Пошла работа. Операторская. Ты смотри, не сожги Камеру. со своей операторской работой. Все. Сюда. Ждать мне? Кстати, камеры не захватывают дым. А почему? Че, он не Ну, видит? Реально не видит. Ну, да все, костер готов.